Так пошло, видно, с детских пор. Даже горы всегда в размах. Мне хотелось, чтоб целый двор говорил о моих слезах. И смеялась всегда взахлеб, говорила других звончей. Мне хотелось, чтоб всех озноб колотил от моих речей. Повзрослев, поняла уже, не таких хотят женихи. И из криков своей души научилась писать стихи. И пусть кончатся все листы, пока разум не станет чист. Я хочу, чтобы даже ты говорила в стихах моих.